Продолжительная серия, где мы будем выживать вот в этом лесу. Без мобов. Так что я могу смело отправляться. Ай! Ну, песочек. Или это глина? Это песок. Шерсть. Нужно добыть дерево. И идти домой. У меня наполовину такой, но наполовину секой. Наполовину такой, наполовину секой. Теперь нам нужно сделать еще 3 двери. Упс, зачем я? Ладно. Теперь у меня шкаф готов. Что за фигня? Угу. Угу. Ладно. Все. Так, сундук я поставлю вот сюда и сложу сюда еду. Палки, цветок и... Пойду за овечкой. Где последнюю овечку? Вот. Стой. Стой. Ой. Теперь пойду третью забирать. Ура. Все, мне хватает на кровать. Так, убираем дверь. Ставим кровать. В следующем видео я, наверное, с кем-то буду снимать. Это одно и скучно. Все. Теперь можно подумать. Ну, зашел, и что, ничего нету. Открывай. Угу. Сейчас пойдемте еще одну дверку сделаем.
Не. Овечка, стой. Овечка. Осталось последнюю шерсть. Она мне будет коричневая. Да, у меня хватает на еще одну кроватку. Убираем вот эти вот две. Все сломался. Да. Теперь можно так, с одной стороны, с другой или с другой. Придется руками ломать. Ой, вот как шкафчик открывать. Что с любой стороны. Нужно убрать вот этот мох. Готово. Если хотя бы кровать, получится одна, потому что у меня одна там. Поставлю здесь.
можно наверх. Ну, это, наверное, не скоро будет видно. Ну ладно. Ну ладно, всем спасибо за просмотр. До новых встреч. Всем пока-пока.